Задание ЕГЭ. Установите последовательность этапов рефлекторной реакции каждого человека. Ответ. Относительно друг друга эти процессы расположены правильно. Проведение возбуждения к дыхательным мышцам. Конечно, между рецепцией и выдохом. Распространение импульса по чувствительному нейрону. Конечно, между раздражением рецепторов и передачей импульсов на двигательный нейрон. Сокращение дыхательных мышц. Конечно, между возбуждением мышц и выдохом через рот. Передача импульсов на двигательный нейрон. Передает возбуждение чувствительного нейрона к мышцам дыхательным. Для ЕГЭ правильно написать 1, 4, 6, 3, 5, 2. Но более правильный механизм описан по ссылке внизу.